Каму. Сегодня планируем приехать в воскресенье. Сегодня пятница. Время 2 часа дня. Выехали, выезжаем из города. Дальше покажу. Сразу. Алло, Хуан дома? Нет больше Хуана, он умер. Так я не понял, он что, на рыбалку не поедет? Все кастрюли в окурках, да каша и горох на плите пригорел. Очень грустная матушка на... Так, всем привет, выплыли на воду, приехали, разложили лодку, выплыли на воду. Вот. Так. Вот то, что первое поймали, сейчас покажу. Взяли новые воблеры. Ну, поймали на старые пока, новые не разловили. Вот. Моторчик. Кама. Вот все. Баржа стоит сзади. Вот возле баржи примерно и подняли судачка небольшого. Вот воблеры. Взяли на старый воблер. Фирму потом скажу. Сейчас скажу даже. Вот. Не видно. Такара фирмы. Но воблер не такой. Он как аналог. Да, отпусти его. С катушки плетенку отпусти. Хорош. Он как аналог воблера Rapala DT11. Вот. А я поставил себе от Германа воблер. Герман бандит. Посмотрим. Сейчас экспериментируем. Взяли тоже новые воблеры. 3. Это уже разловленный воблер. Эти еще не пробовал. Ну вот это такой злой воблер до 8 метров глубиной. Погода хорошая. Взяли небольшого судачка, бершика. Вот такого. Первого. Ну, дальше посмотрим, будем снимать. итоге вчерашней рыбалки 4 судака. Один поменьше, самый первый был.
Ну, 3 таких более-менее. Время 3 утра. Ну, встали в 2, пока там лодку собрали, пока что. Ну, планируем выплывать. Также в троллинг. Вандовка. Не знаю, посмотрим. Ну, палаточку такую прикупили. Вообще шикардос. Все. Сюда спальное место. И здесь второе можно поставить. Так, места тут вообще до хрена. Можно сидеть, если не ставить вторую половину. Вот так вот. Все. Заряжаем телефончики. Пьем кофе и поплыли. Все. Дальше поснимаю на воде уже. Так, всем привет. 3-й день. Троллингуем. Вчера вообще без результатов. Ну, не считая 2 мелких судачков. А так вообще холостую с утра, холостую вечером. То ли то, что погода плохая была, менялась. То хуже становилось, то лучше. Пасмурно было, ветер был сильный. Сегодня не знаю, троллингуем. Также Герман у нас стоит и Такара, аналог Раппела 11-го. Не знаю, посмотрим. Сейчас порыбачим и будем собираться домой. Поедем. Моторчик, речечка. Все, троллингуем, идем на холостых. Сколько проплыли уже, пока ни одной поклевки не было. Не знаю, и в планах есть еще постоять, поджиговать на одном месте, но пока не знаю. Будет видно. Так, продолжаем видос. Отловились, приплыли, время 6 утра. Все, собираемся домой, чтобы отдохнуть дома, приехать. И так, итог. 1 щучка небольшая, 2 судачка, тоже так же небольших. Все. Опять сработал Герман, который заказал с сайта интернет-магазине по 250 рублей. Не 250, даже меньше где-то. Вот сработали такие воблеры. А остальные не разловил. Герман и какого? Такара. Больше на этой рыбалке ничего не разловили. Вода ушла заметно сильно. Буквально там за час на полметра. Вот так вот. Лодочку. Вот Такара. Такой, как 11-й. Потихоньку надо вынимать отсюда. Одна палочка. Рыбачим троллингом на крокодилы. Один пытались сломать. Вот этот вот с таким хорошим концом, который мягенький гнется. Но у нас это не получилось. Он починился. Так. Что-то тут запуталось. Вот еще один крокодил. Ну, такие же тесты, 100-250. Но у него кончик потоньше. Этот дубовый. А этот недавно купил. На него еще не плетенку, ничего не ставил. Также купил в сборе его. С такой катушечкой за 700. За 700 рублей. Вот вандовка. Прям напротив. Получается. Вот сидят, леща ловят.
ребята. Вот. Сейчас на доночку еще попробуем. Пока собираемся, лодку моем. Мотор отличный. Бензина заправляли 15 литров. Хватило нам на 4 заплыва. Получается. 4 раза сплавали. Туда-обратно. От Вандовки до Шишмы. По Шишме походили, потроллинговались, нарыбачились. Всем довольны. Поймали около 6-7 судаков. Получается 1 щука. И на доночку, на кукурузу. У нас прям буквально метрах в 40 от берега брала красноперка. Так вот.